Мы будем начинать наше богослужение молитвой. Я верю, что Бог здесь, и Он среди нас. Аминь. И я верю, что Бог здесь именно из-за того, что ты здесь. Потому что Библия говорит нам, где двое или трое собраны во имя Его, Бог посреди этих людей. Я, конечно, рад, когда мы встречаемся, мы рады видеть друг друга, мы рады всему, что происходит, да. Но послушайте, если бы мы были просто рады, и при этом мы с Богом не встречались бы, знаете, это было бы очень грустно. Это было бы очень грустно. То есть, не потому, что я тебя не уважаю, потому что ты меня не уважаешь. Нет. Мы друг друга уважаем. Просто в чем вопрос? Просто изначально, когда я сюда прихожу, я понимаю, что я тебя увижу, но я понимаю, что все-таки я увижу, но я соприкасаюсь с Богом. Поэтому хотелось бы мне два в одном. То есть и с Богом побыть, и тебя увидеть. Amen. Аминь. Вот хотелось бы именно так, чтобы и с Богом побыть, и тебя увидеть. Поэтому мы должны иметь настрой. Настрой на слышание Слова Божьего. Настрой на принятие Слова. Настрой на просто чтобы то, что будет звучить, чтобы это Слово каким-то образом оно повлияло на твою жизнь и на мою жизнь. Я скажу так, что Библия, мы с вами соглашаемся, что Библия не лжет. И Библия говорит, Библия не лжет. И Библия говорит, что Бог, Он слышит молитвы наши. Библия говорит, что Он не только слышит их. Библия также говорит, что Он отвечает на них. Библия говорит также, что Богу все возможно. Amen. Библия говорит также, что твое дыхание, мое дыхание в руках у Него. Библия говорит, что даже волосы на нашей голове, они сочтены, чтобы показать, это просто образный язык, чтобы показать, что все, что с нами происходит, нету ничего вне предела Его взора. То есть Он все знает, Он во всем проникает. И самое важное, Библия говорит, что Бог любит тебя. Что Он любит меня. Вот, ты можешь обо всем забыть другом. Важно, чтобы ты запомнил одно, что Бог любит тебя. Аминь. Потому что в нашей жизни мы так сотворены, человек так сотворен, мы нуждаемся в любви. Мы нуждаемся в том, чтобы это Божья любовь, просто она наполняла наши сердца. Что бы ты ни проходил, что бы я ни проходил, если ты и я, мы будем знать, иметь откровение, что Бог любит меня. Вот. Что бы ты ни проходил, у тебя, возможно, мало откровения, вот, ты просто знаешь, что Бог любит меня. Послушайте, это достаточно. И не просто знать об этом. Также верить в это, что Он любит. Потому что можно знать о чем-то и вообще в основном не верить в это. Можно знать о чем-то и в это не верить. Но тут ты знаешь об этом. И ты веришь в это. Как раз цель дьявола всегда разубедить тебя, показать тебе, что Бог тебя не любит. Что Бог тебя не любит. Потому что если бы Он любил, то почему это с тобой произошло? И если бы Он любил,
Смотри, такие ситуации. Но послушайте, Божья любовь, она не зависит от этих внешних факторов. Он просто взял и просто начал тебя любить и меня любить. Есть потрясающий стих в Библии, где говорится, что Иисус умирал за нас, за каждого, когда мы были еще грешниками. По-человечески мы с вами, мы способны на добрые поступки. Очень часто в ответ также на добрых поступок людей. Ну, по большей части. То есть есть добрый поступок, и я как бы отвечаю добрым поступком тоже. Я уже не говорю о подвигах. То, что Иисус совершил на кресте, что Он пришел, Он умер, это подвиг, то есть в высшей степени подвига. Значит, Бог возлюбил тебя и меня, понимая, что мы грешники, и Он знает при этом, что никогда до конца наших дней, никогда до конца наших дней мы не будем удовлетворять все Его потребности. Не потому, что мы не будем стараться, мы стараемся. Он об этом знает. То есть, другими словами, Он знает, что этот человек когда-то меня подведет. Этот человек, когда-то он меня как бы споткнется, упадет. Он согрешит. Он об этом, зная, он все равно делает добро, понимая все равно, что когда ты ошибешься. Если бы мы с вами имели такую способность у Бога знать наперед, что с человеком случится, мы бы даже с кем-то даже не начали даже разговаривать. Не то, что может дружить, или обниматься, или любить его. Вот это человеческая сторона, это мы как люди. Поэтому я хочу тебе сегодня сказать, я не знаю, что ты проходишь, что ты переживаешь. Но я хочу тебе просто одно сказать. Я не могу верить вместо тебя, ты не можешь верить вместо меня. Но то, что я могу, это напомнить тебе об этом. Бог тебя любит. Аминь. Бог тебя любит. Что бы ты ни проходил, запомни. Что бы ни проходил, где бы ты ни оказался, как бы ни было, хорошо очень или плохо очень, запомни одно запомни. Бог тебя любит. Аминь. И мы будем молиться сейчас. Аллилуйя, Господь Бог. Господи, мы благодарим Тебя, мы превозносим имя Твое святое. Ты здесь, Господь Бог, среди нас, Своим Святым Духом. Господь и Бог, Ты здесь, Духом Святым. Потому что где двое или трое собраны, не просто они собраны, но они собраны во имя Твое и ради Тебя. Ради Твоего Царства, ради Тебя эти люди собраны вместе. Ты обещал быть посреди них. Мы благодарим Тебя, Господь, за сегодняшний день. Мы благодарим за то, что, Боже, мы живы. Мы благодарим, Господь, за дыхание, которое есть у нас. Господи, мы благодарим за дыхание, которое есть у нас. Мы благодарим за наши семьи. Мы благодарим за наших детей. Мы благодарим за наших братьев и сестер, которых сейчас с нами, которых сейчас, Боже, нету с нами, Господи Божий. На самом деле мы хотим сказать спасибо Тебе, Господи, что Ты сегодня позволил нам увидеть свет. Ты позволил нам, Боже, войти в новый день. Ты позволил нам, Боже, иметь дыхание. Ты позволил нам, Боже, быть на этом месте. Господи Боже, спасибо Тебе. О, мы благодарим Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя. Ничто, Господь, не сравнится с Твоей любви, Господь. Ничто не сравнится, Господь Божий. Ничто не сравнится, Господи Божий.
Я молюсь об этом, Господь, для Твоего народа. Я молюсь об этом для себя самого, Господь. Чтобы мы имели это понимание, мы имели это откровение. Чтобы каждый из нас, Боже, мы имели это понимание, что Божья любовь, она безусловная. Что Божья любовь, она излита Духом Святым в наших сердцах. Есть любовь Божья, есть любовь Божья, есть Божья любовь. Ибо и так возлюбил Бог мир, что Он отдал Сына Своего единородного. Бог так возлюбил. Он так возлюбил мир. Он так возлюбил меня. Он так возлюбил каждого. Он так возлюбил. Боже, это показывает, Боже, глубину. Это показывает, Боже, насколько это сильно, Господь, что Он отдал. Когда мы были еще грешниками. Когда, Боже, мы еще жили в своих грехах, в проклятиях. Бог, Ты уже отдал Иисуса Христа. И по Твоей милости мы сказали да, Господь, на призыв Твоего Слова. И мы обратились к Тебе. Мы открыли свои сердца. И мы сказали: Господи, прости. Прости каждый грех и омой меня. Омой мое сердце. Мы сказали: Господи Боже, прости, прости каждый грех. Мы сказали: Господи Боже, прости нас. И Библия говорит нам, что кровь Сына Твоего, Иисуса Христа, которая пролилась на Голгофском кресте, та же самая кровь, которая не потеряла свою силу, ни свою актуальность, та же самая кровь, она омыла нас. И та же самая кровь, она сильна омыть и других, которые обратятся после нас. Господи, мы хотим сказать спасибо Тебе. Мы вспомним, Боже, слова Петра: куда мы уйдем от Тебя? Ты имеешь слова вечной жизни. Куда, Боже, нам от Тебя? Господь, в Тебе жизнь. В Тебе, Господь Бог, мудрость. В Тебе любовь. В Тебе прощение. В Тебе покаяние. В Тебе мир, в котором мы так нуждаемся. Все, в чем мы нуждаемся, Господь, оно сокрыто в Тебе. Господи, мы так благодарим. Мы так благодарим Тебя, Господи. О, Господь, до конца, Господь, мы никак не сможем осознать то, что произошло на кресте. До конца, Боже, нам трудно это осознать. Но на кресте, Сын Твой, Иисус Христос, Он был пригвозден. Он был оставлен. Сын Твой, Иисус Христос, на кресте, Он был оставлен. И Он вскричал, Боже, самые трудные для меня слова. Он вскричал: Отец, Отец, почему Ты оставил меня? Отче, почему Ты оставил? Бог оставил Бога. Господь, трудно для моего понимания. Трудно для моего понимания. Он был оставлен. И Он висел на кресте. Под этим знойным солнцем Он висел на кресте. Он страдал. И в это время человечество, ради которого Он умирал на кресте, высмеивали Его.
Господи, научи. Просто открой это нам. Чтобы мы поняли те страдания, которые Он имел ради нас. Те муки, которые Он прошел ради нас. Господи, научи нас дорожить этой любовью. Спасибо Тебе. О, Господь, спасибо Тебе. Мы так нуждаемся в Тебе. Мы так жаждем Тебя. Мы так жаждем Тебя. Господи, спасибо Тебе. Благословляем имя Твое святое. Благословляем Твое великое имя. Благословляем Твое великое имя. Аллилуйя. О, аллилуйя, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим Тебя, Господь. Спасибо Тебе, Господь. Ты так благ, Ты так благ, Ты так благ ко мне. Ничто не сравнится с тобой. Ты так благ ко мне. Ничто не сравнится с тобой. Ты так благ, Ты так благ, Иисус. Ты так благ, Ты так благ, Иисус. Ты так благ, Ты так благ, Иисус. Ты так благ ко мне. Ты любишь меня. Ты так благ, так благ. Ты так благ, ко мне, Иисус. Ты так благ, Ты так Знаю, никогда ты не подведешь меня. Я знаю, никогда ты не подведешь меня. Я знаю, никогда ты не подведешь меня. Я знаю, никогда ты не подведешь меня. Аллилуйя, Господь, благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Иисус. Господь, я знаю, что Ты никогда не подведешь. Господь, я знаю, что Ты не подводишь. Господь, те, которые уповали на Тебя, даже, Господь, Боже, при смерти, даже, Боже, на грани смерти, которые уповали на Тебя, Боже, они не были в постижении. Библия говорит нам, что никто, уповающий на Господа, не будет в постижении. О, Ты благ, Бог, Ты благ. Tu es bon, Seigneur. Ты благ. Tu es bon. Ты благ, Господь. Tu es bon. Ты благ, Господь. Tu es bon, Ты Seigneur. благ, Господь Иисус. Tu es bon, Ты Seigneur благ, Jésus. наш Бог. Tu es bon, Ты notre благ, Seigneur. Господь. Ты благ. Tu es bon, Ты Seigneur. благ, Бог. Бог, Tu Ты es благ. bon. Seigneur, tu es bon. Oh, аллилуйя. Alléluia. Oh, аллилуйя. Alléluia. Ты так благ, так благ. Ты так благ, так благ.
любишь нас, Ты так любишь нас, Иисус, Ты так любишь нас, Ты не оставишь нас. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Да, просто повтори эти слова. Я знаю, Répète ces phrases. Ты не подведешь меня. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Я знаю, Да, никогда Господь Иисус. Ты не подведешь меня. Не подведешь, Господь. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Аллилуйя. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. Аллилуйя. Я знаю, никогда Ты не подведешь меня. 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 Аллилуйя. Alléluia. Послушайте, мы говорим о нашем Боге. Écoutez, nous parlons de Мы notre Dieu. поем Nous chantons. Ему и о Нем. Nous le chantons et nous chantons par rapport à lui. Библия говорит нам, что Бог не человек, La Bible déclare que Dieu n'est pas une personne. чтобы сказать Pour proclamer quelque и chose потом передумать. et après changer d'idée. Бог не человек. Dieu n'est pas une personne. Послушай, Écoute-moi. Бог тебя не подведет. Le Seigneur ne te délaissera jamais. Il ne Я trahira могу jamais. тебя подвести. Je peux te trahir. Я могу тебя подвести. Je peux te trahir. Я человек. Je suis une personne. Но Бог тебя никогда не подведет. Mais Dieu ne te trahira jamais. Человек можешь подвести. La personne peut te trahir. Бог нет. Dieu ne pourra jamais le faire. Он никогда тебя не подведет. Il ne trahira jamais. Поэтому всегда держись с Богом. Voilà pourquoi tu dois te maintenir, tu dois tenir le Seigneur. Держись им. Tu dois lui faire confiance. Особенно когда смотрю молодых подростков и так далее, я смотрю, Господи Боже мой, как же вам повезло, что у вас есть возможность. Et surtout quand je vois la jeunesse, je vois les jeunes, je dis, oh Seigneur, comment vous avez cette opportunité, cette possibilité. В таком возрасте находиться уже в такой атмосфере. Dans cet âge, se trouver déjà dans une atmosphère pareille. Где у вас есть шанс по-другому сразу поставить свою жизнь. Là où vous avez la possibilité de mettre votre vie d'une autre manière sur le bon chemin. Господи Боже, Oh Seigneur Dieu, на самом деле нету ничего лучшего, чем быть с Богом и служить Ему. il n'y a rien de mieux que d'être avec le Seigneur ou bien de le servir. Мне классно с вами. C'est très bon d'être en votre compagnie. Мне классно с тобой, классно с вами. Je suis à l'aise dans ta compagnie et dans votre compagnie. Мне классно с женой, классно. Je suis à l'aise avec ma femme. Но послушайте, Mais écoutez, я не побоюсь сказать при ней. Мне класснее быть с Богом. je n'ai pas peur de déclarer devant qu'il m'est mieux d'être avec le Seigneur. Не потому, что она как-то... Потому что и она сама не посмеет сказать, быть класснее Бога. Et parce qu'elle-même, elle ne peut pas dire qu'elle est meilleure que le Seigneur. Я верю в это. Je crois en cela. На самом деле, мне с ней классно, но послушайте. Tout va bien avec elle, mais écoutez-moi. Есть тот, Mais il y a celui, есть он. il y a il, Есть он. il y a lui. Когда он зовет тебя, Et quand il t'appelle, когда он на тебя смотрит, quand il te regarde, послушайте, écoutez-moi,
Послушайте, Écoutez-moi, нету ничего лучше. il n'y a rien de meilleur que ça. Amen. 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 Поймите правильно, они говорят, там шуренера, там семейные. Я просто делюсь, на самом деле, есть что-то в переживаниях, которые жена тебе не даст. Есть что-то в переживаниях, которые муж тебе не даст. Есть что-то в переживаниях, которые папа не даст тебе, мама не даст тебе. Есть что-то такое, которое из людей никто тебе не даст. Je suis en train de te dire, il y a quelque chose dans la relation que ta femme, que ton père, que ton mari ne peut pas te donner, que les gens ne peuvent pas te donner. Пастор тебе такого не даст. Le pasteur ne peut pas te donner cela. Есть что-то в Боге. Mais il y a quelque chose en Dieu. Только Он может дать это. Il n'y a que lui qui peut te le donner. Только Он может дать Il это. n'y a que lui qui peut donner cela. Только Он может дать. Il n'y a que lui qui peut donner У cela. тебя есть мечты, у меня есть мечты. Tu as un rêve, moi j'ai un rêve. Есть люди, какая-то мечта у него есть, купить, допустим, хорошие часы. Ну, например. Il y a des gens qui ont un rêve, acheter une belle montre. Он накопил деньги. Il a pu amasser de l'argent. Наконец-то. Et enfin, С такой радостью. avec une Он telle туда joie, идет. il vient. Я куплю эти часы. J'ai acheté cette montre. Я куплю их наконец-то. Je vais acheter enfin cette Он montre. приходит. Il vient. Он покупает. Il achète. Он в магазине. Il est dans le magasin. Такой счастлив. Il est tellement joyeux. Наконец я купил эти часы. Enfin, j'ai acheté cette montre. Просто я не хочу сказать за платье. Я просто говорю часы. Bon, je ne vais pas parler de la robe. Voilà pourquoi je parle seulement de la montre. Я купил эти часы. J'ai acheté cette montre. И она, ты выходишь. Et tu sors du magasin. День, два, три. 1, 2, 3 jours. Вот это ощущение, которое у тебя было. Et ça, c'était la manière comment tu t'es senti quand Вот tu as эта acheté. атмосфера, когда ты купил часы, Et cette atmosphère, quand tu as acheté la montre, она, возможно, еще есть. peut-être tu as encore cette atmosphère en Но ты toi. обнаружишь, Mais tu vas remarquer, что ну, еще что-то не хватает, чтобы быть более радостным. il y a encore quelque chose qui te manque pour être encore plus radieux que ça. Всегда это так. C'est toujours pareil. Бог, когда приходит, Quand Dieu vient, когда Он наполняет тебя, quand il te remplit, когда Он наполняет меня, quand il me remplit, это то время, когда ты говоришь, Боже, мне ничего не надо. c'est le только moment ты». quand tu dis le Seigneur, je n'ai plus besoin d'autre chose que toi. Вот, то есть Его присутствие Sa настолько сильно, présence est tellement puissante, как апостоли, Господи, нам тут хорошо. comme les apôtres déclaraient, Seigneur, on est à l'aise, on est mieux ici. На горе Преображения. Quand ils étaient sur la montagne, Они увидели Иисуса, лицо сияет. Господи, нам тут классно. Они забыли, что у них есть друзья, ученики, которые там ждут внизу. Они забыли за всех. Нам тут классно, нам тут построим себе. И здесь останемся. et ils ont vu le visage de Jésus qui était dans la lumière. Ils ont oublié qu'il y avait les autres disciples qui étaient en bas de la montagne. Те ждали их там. Les autres les attendaient là-bas. Но, знаете, когда ты соприкасаешься с Богом, Quand tu as le contact, tu prends contact avec Dieu. я не говорю, когда ты стоишь в церковь. Je ne dis pas quand tu es debout à l'église. Я говорю, когда ты с Богом прикасаешься. Je dis quand tu as le contact, quand tu as pu toucher le Seigneur. Послушайте, Écoutez-moi, это что-то, il y a quelque chose, которое ничем не сможет заменить. il n'y a absolument rien qui peut changer cela. Ничем. Absolument rien. Ничем ты не сможешь заменить. Absolument rien ne peut changer cela. И ты не будешь готов это променять с чем-то, ты не захочешь променять с чем-то. Et tu ne voudras même changer avec quoi que ce soit. Это Божье прикосновение, Божье присутствие. C'est la présence de Dieu, c'est la touche de Dieu. Это то, что нужно дорожить всем. Et c'est ce que nous devons tous chérir. Это именно это. C'est cela. Самое важное. Ce qui est plus important, Это присутствие Бога cette présence de Dieu в твоей жизни. dans ta vie. Это присутствие Бога. Cette présence de Dieu, Забери все. tu peux tout prendre, Пусть тебя оставит Божье присутствие. mais qu'on me laisse la présence de Dieu. Послушайте, Écoutez-moi, ты не купишь ничем. tu ne pourras jamais l'acheter avec quoi que ce soit. Ты это никогда не будешь заслуживать. Tu ne peux pas le mériter, Но оно есть. mais elle est là. Это присутствие есть. Et cette présence est présente. Бог по своей милости просто позволяет тебе войти туда. Et le Seigneur, par sa grâce, permet, sa miséricorde permet que tu puisses rentrer dans sa présence. Это в то время, когда ты молишься, ты вообще забиваешь о времени.
C'est un temps quand tu pries, parfois tu oublies même le temps. Когда ты молишься, ты забываешь, что рядом ребенок твой. Et quand tu pries, tu oublies même qu'à côté de toi, il y a ton enfant qui est là. Потому что ты смог соприкоснуться с ним. Parce que tu as pu avoir touché ou bien contacté le Seigneur. Церковь L'église, в твоей молитвенной жизни dans ta vie de prière, это самое главное. c'est ce qui est de plus important. И ты заметишь, Et tu vas remarquer что иногда, когда ты попадаешь в это присутствие, que parfois, quand tu es dans cette présence, у тебя нет твоего списка этого большого. Он исчезает где-то. То есть, et tu n'as pas ta liste de tes besoins, elle disparaît quelque part. оно как бы есть. Elle existe bien Но ты sûr, понимаешь, что mais tu ne comprends pas. вот его присутствием уже покрыто все. Et sa présence remplit déjà tout. Тебе да, Господь, дай мне то. Господь, ты здесь. Я люблю тебя. О, Господь, ты здесь. Tu ne peux même pas dire, О, Seigneur, Господь, donne-moi ты ça. здесь. Tu vas dire, Seigneur, tu es là. Moi, je t'aime. Tu ne fais qu'adorer dans sa présence. Господь, помнишь, мне часы нужны. Seigneur, tu te rappelles, j'ai besoin de la montre. Non, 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 non. Послушайте, Écoutez, есть что-то больше. il y a quelque chose de plus important que К ça. этому верующий должен стремиться. Ce que les chrétiens doivent rechercher. Божье присутствие. La présence de Dieu. Аминь. Amen. Я скажу так по опыту. Je vais vous dire ceci par expérience. Мы ходим в Божьем присутствии, потому что Бог везде. Nous marchons dans la présence de Dieu parce que le Seigneur est partout. Il est présent, omniprésent. Но есть что-то другое уровне присутствия Бога. Mais il y a un autre niveau de la présence de Dieu. Когда Бог позволяет нам туда войти время от времени. Quand le Seigneur nous permet de rentrer dans cette présence d'un temps à un autre temps, Не каждый день. pas chaque jour. Время есть момент, когда ты вошел туда, ты вышел, ты понимаешь. Il y a des moments quand le Seigneur permet, tu comprends que tu es rentré là, tu comprends. Yes. Oui, Сильно. oui, c'est puissant. Сильно. C'est puissant. Ищи эти моменты. Recherche ces moments. И когда у тебя получается вот такие моменты, Et quand tu arrives à avoir ce genre de moments, дорожи этими tu моментами. dois les chérifier. И когда у тебя есть такое место, где ты находишь это присутствие, Et quand tu as une place là où tu trouves cette présence, я не говорю о религии. je ne parle pas de la religion. Приходи туда постоянно там кланяться. Je ne dis pas de venir là-bas à chaque instant et adorer là-bas. Но это ключевое место для тебя. Mais c'est une place clé pour toi. У меня есть то место, J'ai un endroit, une place, где оно не какое-то магическое, но я знаю, что часто мне Бог говорит, когда я там. j'ai un endroit pour moi quand j'arrive là. Je ne dis pas c'est magique, mais c'est un endroit où le Seigneur me parle souvent quand je suis dans cet endroit. Я не говорю, что мы превратили там какой-то культ, поймите правильно. Je ne dis pas qu'on doit tourner en faisant le culte. Comprenez-moi très bien. Но есть есть, знаете, есть то время, есть то место, иногда есть какой-то, знаете, ты просто, знаете, иногда есть какая-то песня, которую ты знаешь, вот эта песня просто, ну, иногда есть какая-то песня, ты просто знаешь. Il y a un moment, tu sais que cet endroit, tu sais que cette place, tu sais qu'il y a une chanson qui te fait rentrer dans la présence de Dieu. Tu sais que c'est cette chanson-là. И иногда просто ты, когда первые ноты, первые аккорды этой песни, ты уже начинаешь чувствовать что-то. Et quand cette chanson est entonnée, les premiers accords, tu commences à sentir quelque chose. Дорожи этим. Tu dois le chérifier. Дорожи этим. Tu dois le chérifier. Нету ничего большего, Il n'y a rien чем de plus grand Божье присутствие в твоей жизни. que la présence de Dieu dans ta vie. Нету ничего лучшего, чем Божье присутствие в церкви. Il n'y a rien de meilleur que la présence de Dieu dans l'église. Аминь. Amen. И важно, чтобы мы уважали это Et присутствие. ce qui est important est que nous respections cette présence de Dieu. Чтобы мы благоговели. Et que nous soyons en respect devant le Seigneur pour sa présence. Поэтому, когда Бог заговорил с Моисеем из горячего куста, Et voilà pourquoi quand le Seigneur a parlé avec Moïse dans le buisson ardent, Моисей, что? Сними обувь.
Il dit, Moïse a dit quoi? Il a dit, enlève tes chaussures. Iba место, где ты стоишь, Et cet endroit-là où tu te tiens debout, оно святое. cet endroit est saint. Послушайте. Écoutez-moi. Когда ты успеваешь входить в Его присутствие, Et quand tu arrives à rentrer dans sa présence, то место, тот момент, cet endroit-là où tu te trouves en cet instant, это ну, как свет, ну, это место единения с Богом. c'est un moment d'intimité avec Dieu. Это место единения с Богом. C'est un moment d'intimité avec Dieu. Возможно, то, что я говорю, это тебе какие-то философии. Peut-être ce que je dis pour toi, c'est peut-être une certaine philosophie, Но я скажу, mais je vais te dire, если время от времени этого нет у тебя, si de temps en temps que tu n'as pas cela dans ta vie, я не скажу, что если каждый день. je ne dis pas chaque jour. Если у тебя это каждый день, Si tu l'as tous les jours, я буду сомневаться. je vais vraiment mettre ça entre parenthèses. Je vais me poser Je des commence à questions. douter. Je commence à douter. Если это каждый день. Si c'est tous les jours, Но если очень часто возможно, это можно. Но если каждый день, mais si c'est souvent, c'est possible. Mais si c'est tous les jours, là, je vais douter. потому что Бог дает свое присутствие, Parce que le Seigneur donne sa présence вместе с тем, Он не хочет, чтобы ты привыкал к этому присутствию. et il ne veut pas également que tu sois habitué à cette présence. Поэтому Он дает тебе, Voilà pourquoi il te permet de время от rentrer dans cette времени présence Он отводит ее. et de temps en temps, il te fait sortir de cette Чтобы ты présence. еще захотел. Et pour que tu puisses encore avoir envie de rentrer dans cette présence. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дорогая церковь, Chère Église, дорогие братья и сестры, chers frères et sœurs, в жизни dans la vie, дорожи этим присутствием. tu dois chérifier cette présence de Dieu. В жизни Dans la vie, дорожи этим. Побойся потерять именно это. tu dois avoir peur de perdre cette présence de Dieu. Потеряй все, Tu peux tout perdre, не потеряй Бога. mais tu ne dois pas perdre Dieu. Я не пророчу, что вы все потеряли, я просто говорю. Je ne suis pas en train de prophétiser que vous perdez tout là. Я просто показываю ценность. Je montre un peu la valeur des choses. Даже слово ценность не подходит к Божьему присутствию. Même parlant de la valeur, ça n'a rien à voir, ça n'a rien à voir avec la présence de Dieu. Потому что я не могу сказать, что это... Я не могу оценить, какими словами я это оценю. Je ne peux même pas donner une valeur. Avec quel mot je vais donner une valeur? Бог любит нас. Le Seigneur nous aime. Это не моя проповедь, просто... Ce n'était pas ma prédication, Но пусть Бог благословит нас. mais que le Seigneur nous bénisse. Дети, пусть нас Бог благословит всех. Le Seigneur, les enfants, que le Seigneur nous bénisse tous. Мы благословим вас во имя Иисуса Nous Христа. vous bénissons dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Пусть Бог нас благословит. Asseyez-vous, Amen. que le Seigneur nous bénisse. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Международная церковь. Une église internationale. Amen. Amen. О, слава Богу. Gloire à Dieu. Dimanche prochain. В прошлый раз мы говорили на такую тему «Каждый смотри, как строит». Le dimanche passé, nous avons parlé d'un thème qu'on disait que chacun prenne garde à la manière dont И il я хочу, bâtit. чтобы мы быстро прочли места Писания. J'aimerais que nous lisons rapidement un passage biblique. Матфея, 7 глава, Matthieu, le chapitre 7, стих le verset 24. 24. Итак, всякого, кто слушает слова мои эти и исполняет их, уподоблю мужу благоразумному, который построил дом свой на камне. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur le roc. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и устремились на дом тот, и он не упал, потому что основан был на камне. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur le roc. А всякий, кто слушает эти слова мои и не исполняет их, уподобится человеку безрассудному, который построил дом свой на песке. Mais quiconque entend ces paroles que je dis et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. И пошел дождь, и разлились реки, и подули ветры, и налегли на дом тот, и он упал, и было падение его великое. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et ont battu cette maison.
elle est tombée et sa ruine était grande. I когда Иисус окончил слова эти, народ дивился учению Его. Et après que Jésus eut achevé ses discours, la foule fut frappée de sa doctrine. Ибо Он учил их как власть имеющий, а не как книжники и фарисеи. Et car il enseignait comme ayant autorité et non pas comme leurs scribes. И второе место Писания – это Евангелие от Луки, 6 главу. Le deuxième passage biblique, c'est l'évangile de Luc, le chapitre 6. И я читаю 48 стиха. Et je lis à partir du verset 47. 47 вернее, 47 стиха. Je lis à partir du verset 47. «Всякий, приходящий ко мне и слушающий слова мои и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Je vous montrerai à qui semblable tout homme qui vient à moi, entend mes paroles et les met en pratique. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камни. Почему, когда случилось наводнение и вода наперла на этот дом, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне. Il est semblable à un homme qui, bâtissant une maison, a creusé profondément et a posé le fondement sur le roc. Une inondation est venue et le torrent s'est jeté contre cette maison sans pouvoir l'ébranler parce qu'elle était bâtie, bien bâtie. А слушающий и не исполняющий подобен человеку, построившему дом на земле без основания, который, когда наперла на него вода, тотчас обрушился, и разрушение дома этого было великое. Mais celui qui entend et ne met pas en pratique est semblable à un homme qui a bâti une maison sur la terre, sans fondement. Le torrent s'est jeté contre elle. Aussitôt, elle est tombée et la ruine de cette maison a été grande. Amen. Amen. Итак, я взял два места Писания, Et j'ai pris deux passages и bibliques я на эту тему больше, именно как в прошлый раз проповедовал. et j'avais apporté la prédication le culte passé. Я советую вам, как только эти видео будут на YouTube, посмотрите, они очень полезные. Je vais vous conseiller quand ces vidéos seront disponibles sur YouTube d'aller les voir parce qu'elles seront d'une grande importance. Там ты поймешь больше, Là-bas, tu comprendras beaucoup plus то, что я говорил в прошлый раз. ce que j'ai dit la fois passée. Но тут я хочу отметить следующие вещи. Aujourd'hui, je veux juste mettre l'accent sur certaines choses. Во-первых, D'abord, каждый имеет право строить. chacun a le droit de bâtir. Амин. Amen. И тот имеет возможность, и тот имеет возможность. То есть оба имели возможность построить. Et celui-là avait la possibilité et l'autre. Les deux avaient la possibilité de bâtir. Один построил, Un a bâti. при его стройке он взял время углубиться. Dans sa construction, il a pris le temps de creuser Углубиться до тех пор, пока он нашел камень. jusqu'à ce qu'il puisse trouver la pierre, le roc. И на этом камне он как бы поставил фундамент, и он построил свой дом. Et sur cette pierre, sur ce roc, il a mis son fondement. Et, puis, Другой тоже il a строил. construit. Et l'autre aussi a bâti, Но в его строительстве mais dans sa construction, он спешил сильно. il construisait beaucoup plus rapide. И в своей спешке он посчитал, что, возможно, зачем терять время, когда нужно копать, если время и так мало времени. Dans sa rapidité, il a calculé pourquoi prendre le temps à beaucoup creuser si on n'a pas assez de temps. Поэтому он прямо дом построил на песке. Voilà pourquoi il a bâti sa maison sur la terre. Но дело в том, что любой дом всегда испытывается. La différence est que chaque maison est tentée. Хоть ты его хорошо построил или плохо построил, Que tu la construises bien ou bien elle est construite d'une Каждый mauvaise façon, дом chaque maison sera tentée. И вопрос не в том, почему пришли испытания. La question n'est pas de savoir pourquoi des difficultés sont arrivées. Это второй вопрос. C'est la deuxième question. Первый вопрос, который должен меня или тебя волновать прежде всего. La première question qui doit te toucher et me toucher également. Дом мой готов ли, если придут испытания? Est-ce que ma maison est prête quand ils vont venir les moments difficiles? А испытания придут. Les moments difficiles vont Просить arriver. их не надо. On n'a pas besoin de les inviter. Они придут. Elles viendront. Поэтому, если взять в наши дни Et si on prend de notre temps, эту притчу, ce proverbe, это одно из притч, которые, по идее, даже не нужно объяснять. c'est un des proverbes qu'on n'a vraiment pas besoin d'expliquer. Потому что, и так все понятно. Parce que tout est compréhensible. Настолько понятно, Elle est tellement compréhensible что осталось только исполнять. et que tu n'as besoin que de mettre en application.
Amen. Amen. Мы живем в такое время, Nous vivons dans un temps это время, когда все быстро. là où le temps, tout est fait rapidement. И это был подход второго, так скажем, человека, который строил дом. C'était de cette façon que la deuxième personne qui bâtissait avait construit sa maison. Потому что он понимал одно. Parce qu'il comprenait une chose, Мы живем во время, когда фастфудов. nous vivons dans un temps là où tout est fast-food. То есть очень быстро. Et c'est très vite. Fast, fast, fast and very fast. Vite, vite, vite et très vite. И мы также свою жизнь. Et nous également, notre Мы vie, хотим все быстро. nous voulons tout rapidement. Мы хотим все быстро. Nous voulons tout rapidement. Потому что когда ты берешь время, чтобы строить фундамент, Parce que quand tu prends le temps pour bâtir ta fondation, тебе кажется, что ты тратишь время. tu as l'impression que tu perds le temps. Тебе кажется, что это просто Tu as время пустое l'impression трата. que tu perds juste ton temps. Если можно побыстрее сделать. Si on peut bâtir rapidement, Мы живем во время, когда люди хотят удобства. nous vivons dans un temps là où les gens veulent le confort. Я не против того, чтобы все удобно было у нас. Je ne suis pas contre qu'on soit dans un Или у certain тебя, confort. или это Que ça soit нормально. chez moi, bien que ça soit chez toi, c'est normal. Но, Mais- знаете, копать, Mais creuser лопата, все avec la это pelle, грязь, это c'est la saleté. то, что никто, ну, так скажем, кавычка, не хочет этим заниматься. Зачем оно нужно? C'est ce que, entre parenthèses, personne ne veut s'en occuper. Pourquoi on en a besoin? К чему вся трата времени? Pourquoi perdre aussi beaucoup de temps? Поэтому мы живем в то время, когда все быстро нужно делать. Voilà pourquoi nous vivons dans un moment là où il faut tout faire rapidement. И чтобы, когда я делаю, Et quand je le fais, или когда я строю, ou bien quand je bâtis, чтобы мне также было комфортно. et que ça me soit également confort quand je bâtis. Ты и я, мы живем в то время, Toi et moi, nous vivons dans ce temps. когда мы не любим дискомфорт. Et quand nous ne voulons pas qu'on est sorti de notre confort, Мы не любим дискомфорт. nous n'aimons pas le disconfort. Как только что-то нам не по-нашему, и оно нарушает наш комфорт, или же наш привычный образ мышления или привычной жизни, Et quand on fait quelque chose qui nous permet de sortir de notre confort ou bien de changer la manière ou bien qui agit pas comme nous avons l'habitude d'agir, сразу же automatiquement, мы становимся на... Извините, как... Ну, как... Я хочу такое выражение, хотел сказать, но не для кафедры. Сразу нам это не нравится. automatiquement, nous, on n'aime pas ça. Нам это не нравится. Et nous n'aimons pas cela. Посмотрите все внимательно. Regardez tout Ты attentivement. купишь машину, Quand tu achètes la voiture, такое кресло, tu veux un siège pareil, и ты месяц поездил, un mois tu 3 l'as месяца, conduit, 3 полгода, mois, 6 mois, но ты чувствуешь, что как-то спина, ну, как-то это кресло не такое кресло, я хочу. et tu sens que le siège du conducteur, ce n'est pas celui que je Надо voulais. другую машину купить. Et ça veut dire qu'il faut acheter une autre voiture. То есть мы живем в то время, когда мы не хотим, чтобы наша плоть страдала. Et nous vivons dans un temps où nous ne voulons pas que notre corps puisse souffrir. Мы живем в таком христианстве, Nous vivons dans ce christianisme когда мы хотим, quand nous voulons чтобы все было чики, все хорошо, классно, все ну, настолько отшлифовано хорошо. et que tout soit fait de façon parfaite. И как только Et quand il y a seulement чуть больше снега, il y a un peu plus de neige, чуть больше температуры, un peu plus de température, что-то не входит по нашему привычному укладу, et s'il y a quelque chose qui ne rentre pas dans notre manière de fonctionner, мы de voir les противимся choses, сразу et этому. nous commentons à le battre. Это время, в котором мы живем. Et c'est le temps que nous vivons И к actuellement. великому сожалению, Et, désolé vraiment, что христианство, et que le christianisme, что мы христиане, que nous les chrétiens, также également, стали уподобляться этому миру в этих вопросах. nous sommes maintenant semblables à ce monde par rapport à ces questions. Мы не хотим платить цену за что-то. Nous ne voulons pas payer le prix pour quelque chose. Мы не хотим платить цену за этого. Nous ne voulons pas payer le prix pour cela. Но дело в том, что, знаете, есть вещи, если тебе что-то слишком обошлось так просто, временами задумывайся, стоит ли оно без цены. Le problème est qu'il y a certaines choses, si tu les as reçues vraiment gratuitement, tu dois te poser les questions parce que tu l'as eu sans payer le prix. Я не говорю о спасении, конечно. Je ne parle pas du salut, bien sûr. Просто по жизни. Seulement par rapport à la vie. Поэтому тот второй, он строил. Voilà pourquoi le deuxième, il a bâti. Он был человек такого мышления. Il était la personne qui avait cette manière de réflexion. Зачем идти против течения, если все так делают? Зачем? Для людей я пойду как все. Проще. Pourquoi aller contre les courants d'eau si tout le monde font de la sorte? Je vais aller comme ça, c'est beaucoup plus facile. То есть всегда выбирать путь наименьшего сопротивления. Souvent, on choisit le chemin qui a
moins de difficultés. Yapomu ni kada mu pakaelis na shidni. Je me rappelle quand nous avons donné notre vie au Seigneur. Mu pregadi na sabrani zente na suka kolo tunabula shimu brali vodu kivo. Butili ki choplu vodu kurt ke sidil na sabrani svado utax butili kami sidil na sabrani. Je me rappelle qu'il faisait tellement froid que nous prenons de l'eau chaude que nous mettons dans des bouteilles en plastique et nous les mettons entre nos bras pour qu'on puisse se réchauffer. Imina sabrani sidil. Et c'est comme ça que nous étions assis au culte. A pastor chin pamazani. Et le pasteur était tellement loin. Son Patricia sai chef prophet del tak. Et qu'encore pendant 3 heures, il pouvait apporter la prédication. On ta kodit posenye bole meni multiplo. Mais lui, il marche sur la scène et il avait un peu chaud. Ati sidish. Et toi, tu es assis. Isubi. Et les dents, là, tu sens que tu as vraiment froid, là. Yana ga ustak nu jandilat. Je ne dis pas c'est ce qu'il faut faire. Eta krai ni miere. Ça c'est vraiment... Lebo pa kaze vayu. mais je montre seulement Tsena. que le prix, Mwisho tota pateriali. nous avons perdu quelque chose. Mwisho tota pateriali. Nous avons perdu quelque Kak chose. tukakota mali nke sulova katurinas rejit. Et s'il y a seulement une petite parole qui va contre ce que nous pensions, Option. oh, c'est tout. Srazu etanas nous sommes révoltés. Etanas srazu vivodit. Et tout cela, ça nous révolte immédiatement, ça nous blesse. Parce que c'est uchinikov. Écoutez-moi les disciples. Uchinikita tot katuri uchitsa. Les disciples, c'est ceux qui apprennent. Amen. Amen. I uchoba nifsa azacha shoti idiosh takatikochi uchoba azacha shto tibia vedut kak pravilna. Et les études, ça ne veut pas dire que tu étudies comme tu veux. Les études veut dire qu'on t'apprend, on t'enseigne comme cela doit être. Amen. Amen. Поэтому тот углубился, а другой он просто построил на песке. Voilà pourquoi l'autre, il a creusé, il a mis la fondation, et l'autre a construit seulement sur la terre. Иисус, вводя этих двух людей, Et Jésus, en introduisant ces deux personnes, использует такие характеристики, эпитеты такие серьезные. il utilise les mots caractéristiques. Он говорит, один безрассудный, Il dit que un est insensé, а другой, как он назвал его? et l'autre, comment il l'appelait? Мудрый, благоразумный, мудрый человек. Il dit que c'est une personne sage. То есть Иисус дает свое определение, он дает свое понимание, говорит, этот человек, он безрассудный, он глупый. В чем глупость? Глупость в том, что мы не думаем строить на основании, мы не думаем копаться, мы не думаем углубиться, мы думаем только сегодня. Мы хотим решать вопрос, как сказать, вопрос вечного времени, сию минуту. Et Jésus a donné sa définition. Il a dit que celui-là, quand il a bâti sans creuser. Nous, on veut résoudre les problèmes maintenant, que ça se fait rapidement. Так сейчас живут люди все. C'est comme ça que tout le monde vit. Большинство, скажу. Beaucoup de gens, je vais le dire. Молодежь, подростки, то же самое сейчас. Les jeunes, les adolescents, c'est souvent ça. Люди взрослые, только сейчас, только тоже везде. Les adultes, partout, c'est comme ça. Встречаются. Ils se rencontrent. Все, нужно переспать. Голова на месте или нет? On doit demeurer maintenant ensemble. Est-ce que la tête est à leur place? О чем вы ведете речь? Vous parlez de quoi? Я тебя особо не знаю. Вижу тебя 8 недель, и ты хочешь на меня жениться, что я вышел с тобой замуж. Ну, у тебя голова нормально. Ну, как, ну, ты... Извините, я мою жизнь тебе доверяю, зато что я знаю неделю. Moi, je ne te connais pas, ça fait 8 mois, tu veux qu'on soit ensemble. Вот. Et tu veux que tu te maries à moi, mais je ne te connais pas. То есть я беру мою жизнь, только подумай. prends ma vie, Неужели и моя так жизнь и такая дешевая, что я тебе дам ее так просто? Ma vie est tellement moins chère que je vais te la donner juste comme ça. Ну, она такая, ну, дешевая, знаете, ну, как, ну, извини, неужели ты сам себя не ценишь? Или я сам себя не ценю настолько, что готов отдать, ну, Ta vie est tellement moins chère ou bien le fait que toi, tu ne mets pas un prix de ta vie, que tu es prête à la donner comme ça? это строит на песке. C'est bâtir sur le sable, sur la terre. Это строит на песке. C'est bâtir sur le sable. Мы не хотим углубиться. Nous ne voulons pas creuser. Мы хотим сразу прыгать в служение. Nous voulons juste sauter dans le ministère. О, я уже чувствую, я могу это то-то делать. У тебя опыт есть, ты хоть при первом же испытании ты бросишь это служение, ты все бросишь. Tu veux directement aller dans le ministère, je sens cela. Mais est-ce que tu as de l'expérience? Juste à la première difficulté, tu vas laisser ce ministère. Потому что есть время, Parce qu'il y когда a le нужно углубиться. Есть время, когда нужно сесть и научиться. Просто принимать. Parce qu'il y a un temps, là il faut rentrer en profondeur. Il y a un temps, là il faut apprendre. Il faut être enseignable.
Jest должен быть такое время. Il doit avoir ce temps, Время подготовки. le temps de la préparation. Даже молодых подростков нет разницы. Есть время подготовки. Même les jeunes, même les adolescents, pas de différence. Il y a le temps de la préparation. Я хочу сейчас уже стать бизнесменом, я хочу заработать $1000 или миллион сразу. Je veux devenir directement un homme d'affaires. Je veux gagner beaucoup d'argent. Я не против. Je ne suis pas contre. Слава Богу. Gloire à Dieu. А ты уверен, что если придут эти деньги, ты выдержишь испытание богатства? Est-ce que tu es rassuré que si cet argent arrive, tu peux passer le test de la richesse et de l'argent? Как мы все говорим, что, Павел, я понимаю, что ты уже жил и в изобилии, и в скудости. В скудости мы знаем, как жить. Ну, Боже, мы хотим немножко, как Павел, тоже в изобилии пожить немножко, да? Et comme nous disons, oui, l'apôtre Paul, nous comprenons, tu as vécu dans la richesse et dans le manquement. Mais nous, on veut expérimenter de vivre dans la richesse. Послушайте внимательно. Écoutez-moi attentivement. То есть, знаете, есть вещи, есть ступени. Il y a des choses, il y a des niveaux. Знаете, проходи нормально ступени. Tu dois passer au travers des niveaux qui existent. Расти нормально. Tu dois grandir Хочешь много normalement. бизнеса хороший иметь, хорошо, имей основания, научись получить какой-то диплом, там, какой-то корочкой, в этой сфере, ну что-нибудь, то есть делай что-нибудь в этой области, которое тебе потом позволит удержать то, что ты будешь иметь. Et si tu veux avoir une grande affaire, va quand même étudier, avoir la base, avoir quelque chose qui va te permettre un jour de grandir et d'être une personne reconnue dans ce que tu fais dans les affaires. Строить на песке Bâtir sur le sable. – это спешка. Ça veut dire c'est le faire rapidement, vite. Это спешка. Et c'est le faire rapidement. Из той серии «Пришел, увидел и победил». Et c'est de cette série, je suis venu, j'ai vu et j'ai battu, j'ai eu la victoire. Другое местописание. Un autre passage biblique, 2 Коринфянам. le deuxième épître de Paul aux Corinthiens. По первой теме, я вы можете проповедь эту посмотреть, я думаю, что вам сильно поможет. Par rapport au culte passé, vous pouvez voir sur notre canal YouTube. Je pense que ça va vous aider. Смотрите, я читаю 1 послание Коринфянам, 3 главу, стих 10. Je lis l'épître, le premier épître de Paul aux Corinthiens, le chapitre 3 et le verset 10. Написано: «Я по данной мне от Бога благодать, как мудрый строитель». Опять мудрый уже тут. Мудрый строитель. Положил основание, а другой строит на нем. Но каждый смотри, как строит. Nous sommes fous à cause de... Non. Verset 10. 3.10. 1 Corinthiens 3.10. Selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte et un autre bâtit dessus. Mais que chacun prenne garde de la manière dont il bâtit dessus. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus-Christ. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Or, si quelqu'un a ce fondement avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, du bois, du foin, du chaume, l'œuvre de chacun sera manifestée. Каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытывает дело каждого, каково оно есть. L'œuvre de chacun sera manifestée, car le jour la fera connaître parce qu'elle se révélera dans le feu. Et le feu éprouvera ce que l'œuvre de chacun. У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду. Et si l'œuvre bâtie par quelqu'un sur le fondement subsiste, il recevra une récompense. А у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Впрочем, сам спасется, но как бы из огня. Si l'œuvre de quelqu'un est consumée, il perdra sa récompense. Pour lui, il sera sauvé, mais comme au travers du feu. Итак, я хотел, чтобы вы немножко вспомнили теперь эти притчи, которые мы читали, это и этот стих. J'aimerais que vous vous rappeliez d'abord du proverbe, du passage biblique que nous avons lu et ce passage que nous lisons actuellement. Мы смотрели там, что есть два человека, которые хотели построить
Они начали строить. И разница была в фундаменте. То есть кто-то положил на камне, кто-то вообще без фундамента. на Nous песке. avons vu dans l'autre passage biblique qu'il y avait deux personnes qui voulaient bâtir. Un a bâti sur une fondation qui était sur la pierre et l'autre a bâti sur la terre. И Et я могу сказать, что это как взять прообраз, как человек, верующий и неверующий. Да? То есть, кто решает построить на камне, камень это Иисус Христос, это человек верующий. То есть, он служит Слово, он исполняет их, и он строит свою жизнь, свой дом, свою семью, свой бизнес. Нет разницы на камне. on peut dire que c'est à l'image de deux personnes, une personne qui est chrétienne et l'autre qui est non chrétien. Le chrétien, il bâtit sa vie sur le roc qui est Jésus-Christ. Il entend la parole de Dieu et c'est de cette façon qu'il bâtit sa famille, sa vie, son travail. То есть, он решил сделать основанием своей жизни именно Иисус Христос камень. Il a décidé de faire de sa fondation Jésus-Christ comme le roc. Но другое место, которое мы прочитали с вами, 1 Коринфянам 3 главу, стих 10. Et le deuxième passage biblique que nous avons lu, le premier épître 17 de стих, Paul можно вернуть? aux Corinthiens, on peut revenir au chapitre 3, verset 10. Я по данным мне от Бога благодати, как мудрый строитель, положил основание, а другой строит на нем. Il dit, Итак, selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte et un autre bâti dessus. то есть, и потом дальше он говорит, что основание это Иисус Христос. Et par la suite, il dit que le fondement, c'est Jésus-Christ. Смотрите, я связал эти две вместе. Regardez, j'ai relié ces deux ensemble. Но я вам покажу суд. Je vais vous montrer ce qui se cache là-dessus, ce que je vais montrer. Павел говорит, L'apôtre Paul dit, я имею благодать. j'ai la grâce. И мы с вами говорили о благодати совсем недавно. Il n'y a pas longtemps que nous avons partagé de vous par rapport à la grâce. И он говорит, и я строю. Et il dit que je bâtis. Основание, которое я строю, это Иисус Христос. Le fondement avec lequel moi je bâtis, c'est Jésus-Christ. Теперь слушайте внимательно. Maintenant, écoutez attentivement. В чем суд здесь? De quoi on parle ici? Другой строит на нем. Il dit l'autre bâtit dessus. Эти другие, это мы с вами, мы все строим на нем. D'autres, c'est nous. Но каждый смотри, как строит. Mais que chacun prenne garde et Слушай regarde donc внимательно. comment il bâtit. Каждый смотри, как строит. Et que chacun prenne garde de la manière dont il bâtit. Повторяю, я хочу, Je чтобы répète. прослушать. Каждый смотри, как строит. Que chacun prenne garde de la manière dont il bâtit. Еще раз повторяю. Je répète encore. Слушай внимательно. Но Écoutez-moi каждый смотри, attentivement. как строит. Et que chacun prenne garde de la manière dont il bâtit. Здесь Ici, суд уже on parle... не в том, что на песке или не на песке. Ici, on ne parle pas de bâtir sur la pierre et sur la terre et non sur la Здесь terre. уже речь не о каком фундаменте. Ici, on ne parle plus d'une fondation. Здесь речь идет о верующих людях. Ici, on parle des chrétiens. Потому что фундамент уже Иисус Христос. Parce qu'on dit déjà, le fondement, la fondation, c'est Jésus-Christ. Но Mais на этом фундаменте, sur cette fondation, который у всех одинаково, que nous avons tous pareil, каждый смотри, как ты строишь. et chacun doit faire attention comment il bâtit. Повторяю мысль. Je répète l'idée. Фундамент, мы все верим, фундамент одинаковый. Иисус Христос, наш Бог, Он Спаситель, это фундамент. Nous tous, nous sommes les chrétiens. Jésus-Christ, c'est notre Dieu, c'est notre fondation. И здесь Он говорит, но каждый Mais ici, il dit que chacun, на этом фундаменте, sur cette fondation, который одинаковый у нас всех, que nous avons tous pareil, который это Иисус Христос фундамент, qui est Jésus-Christ qui est la fondation. мы можем по-другому строить даже на Иисусе Христе. Nous pouvons même bâtir d'une autre manière, même si la fondation est Jésus-Christ. Значит, Ça veut dire, и ты христианин, et toi chrétien, я христианин, moi je suis chrétien, мы верующие. nous sommes des Ты chrétiens. можешь, будучи христианином, построить свой дом, как полагается. Я могу, как христианин, построить свой дом не как полагается. Moi, en tant que chrétien, je peux bâtir ma maison comme cela doit se faire. Et l'autre, en tant que chrétien, peut bâtir sa maison pas comme cela doit être fait. Я, как христианин, Moi, comme chrétien, строю что-то. je bâtis quelque chose. Тут речь идет о христианах, у которых основание Иисус Христос. Ici, on parle de chrétiens dont la fondation est Jésus-Christ. Он говорит, при этом Il dit, dans cela, некоторые строят et d'autres bâtissent из золота, de l'or, а некоторых et d'autres, из сены. d'autres du foin. То есть основание одинаково, Иисус Христос. La fondation, le fondement est la même pour tout le monde, c'est Jésus-Christ. Речь сейчас уже идет именно о самом... Если там речь шла об основании в первом,
то теперь основание уже вопроса нету, потому что у нас одно основание, Иисус Христос, и никто не может положить другого основания, никто. Аминь. Et là-bas, si on parlait de la fondation, ici, on ne parle plus de la fondation parce que la fondation est la même pour tout le monde, c'est Jésus-Christ. Amen. Ну, как ты на этом Иисусе, вот как ты слагаешь свои кирпичи на этом основании? Comment toi, sur le fondement qui est Jésus-Christ, tu poses tes pierres? Это из золота, из драгоценного Слова Божьего. Или же ты из, как их, из сена, из чего ты строишь? De quoi tu bâtis? Est-ce que c'est de l'or ou bien des pierres précieuses ou bien du foin? Некоторые из нас, будучи верующими, D'autres parmi nous étant déjà des chrétiens имея это основание краеугольное, qui ont cette fondation, fondement qui est Jésus-Christ. Иисус Христос, Jésus-Christ. мы не заботимся о материале, из чего я строю. Nous ne nous occupons pas du matériel avec lequel nous bâtissons. Мы думаем, раз фундамент есть, Nous pensons que ouais, que j'ai la fondation, все хорошо. tout va bien. Нет, Non. кроме фундамента, Sauf la fondation, материал тоже нужен. le matériel avec lequel С tu vas bâtir est какого bon. материала ты строишь на этом хорошем фундаменте? Tu bâtis avec quel matériel sur ce bon fondement? Фундамент хороший, La fondation, elle est bonne. но из чего, какого материала? Mais de quel matériel tu bâtis? Это и Cela отличает верующих C'est ce один qui- от другого. différencie les chrétiens l'un de l'autre. Не основание нас отличает. Ce n'est pas la fondation qui nous У нас différencie. одно основание Nous avons la même fondation. отличает нас. La différence, Материал. c'est le matériel. Материал. C'est le matériel. Из какого материала ты строишь свою жизнь? De quel matériel tu bâtis ta vie? Из какого материала строю я свою жизнь? De quel matériel moi je bâtis ma vie? Надежность этого материала. Et on voit si c'est une Потому matériel что qui est bonne. что тогда? Et que ça soit de l'autre fois. Там была дождь и все остальное. Là-bas, il y avait la pluie et le torrent et toute autre chose. Знаете, когда дождь приходит, Vous savez, quand il y a la pluie, наводнение приходит, quand il y a l'inondation qui vient, они прошли, et ils sont passés, да, все разбито. oui, tout a été emporté sur le chemin, Но эти осколки можно их найти. mais on peut retrouver ce qui a été construit. Они разбросаны, но можно, если периметр позволяет, можно, то есть они обломками, да. Et tout ce qui a été détruit est éparpillé sur un certain périmètre, on peut les Но retrouver. когда огонь приходит, Mais quand le feu arrive, он пожирает, il consume. он ничего не Il оставляет. ne laisse absolument rien. Пепел, Il laisse, tu as seulement Cendres. les cendres. только пепел остается. Juste les cendres qui... И Библия говорит нам, et la Bible nous déclare. что каждое дело обнаружится. Et que chaque œuvre sera révélée. И тут что обнаружится? Et qu'est-ce qui sera révélé, Вопрос не manifesté? в фундаменте. La question n'est pas la fondation. Тут вопрос, что обнаружится, из какого материала ты строил. La question ici, ça sera manifesté de quel matériel tu as bâti. Из живого, животворящего Слова Божьего ты ставил крепкий фундамент христианский образ жизни. Или же шалтай-балтай. Est-ce que tu as bâti ta vie, tu as mis les murs avec la parole de Dieu, ou bien c'est une parole, ça marche, ça ne marche pas? Подумай о своей жизни. Pense un peu à ta vie, Не просто о фундаменте. pas juste la fondation. У тебя фундамент хороший уже Tu as есть. une bonne fondation, Иисус Христос. Jésus-Christ. Подумай, Essaie de penser. какой материал ты используешь. Quel matériel tu utilises pour bâtir? Какой материал? Quel matériel Который так сгорит просто так. qui peut être consumé seulement comme ça? Каждое дело Chaque œuvre будет испытано. sera manifestée, sera И tentée. написано, что каждый он получит. Il est écrit que chacun recevra. Есть награда. Et ça veut dire qu'il y a la récompense. Есть награда. Il y a la récompense. Когда придет проверка, Et quand il va venir la vérification, придет. Проверка будет обязательно. il y aura la vérification Это et c'est день obligatoire. настанет. Ce jour arrivera. Когда хозяин спросит у себя, Et quand le propriétaire va te demander, он у меня спросит, il va me demander, с какого материала ты строишь свою жизнь? tu as bâti ta vie avec quel matériel? Основание было хорошее. La fondation, elle était Я bonne. тебе давал Je основание. t'avais donné la fondation. Основание уже положено. La fondation, elle est déjà... Заметь, Remarque, за основание мы не платим ничего. Уже, он говорит, что
основание уже положили основание. Вместо нас уже положили основание. Nous ne payons pas pour la fondation parce que, remarque, il a dit que la fondation, elle est déjà mise. Мы Nous, ответственны за материал. nous sommes responsables du matériel. Поэтому давайте встанем, дорогая церковь. Voilà pourquoi on va se mettre debout, chère Мы Église. ответственны за материал. Из Nous чего sommes мы строим. responsables du matériel. Мы ответственны за материал. Nous sommes responsables du matériel. Это то, что отличает одного христианина от другого христианина. Не C'est ce qui основание, différencie. материал. C'est ce qui différencie un chrétien d'un autre chrétien. Ce n'est pas la fondation, mais plutôt le matériel, les matériaux. А неверующий от верующего человека отличает фундамент. Le chrétien et le non-chrétien se différencient par la fondation. Какой фундамент? Quelle fondation? А между верующим отличие материал какой? Entre les chrétiens, la différence, c'est le matériel, les matériaux avec lesquels on bâtit. Я вдохновляю тебя. Et moi, je t'encourage. И я вдохновляю себя, Et je m'encourage moi-même. чтобы ты и я, Que toi et moi, мы построили из золота, nous bâtissons avec de l'or, из драгоценных камней, avec les pierres précieuses. из чего-то, который просто маленький огонь не сожрет сразу, Он который va- может устоять. On va bâtir avec les matériaux qui ne peuvent pas être brûlés rapidement, qui peuvent résister. Да, есть точка кипения для золота, есть точка кипения. Oui, il y a la température d'effervescence. А? Ну, плавление, кипение, вот, есть. Oui, Но mais ты не сравнишь. tu Это легко воспламеняемые эти сцены, фон, ты не сравнишь никак. ne peux pas comparer avec ceux qui prennent le feu rapidement. Это те, у которых вера такая зыбкая, которые идут, как я не знаю кто. Просто. Ce sont qui ont une foi, ils marchent, on ne sait pas comment. Ты должен иметь твердое. Tu dois avoir bâtir sur le solide. Построй из дорогого материала, Tu dois bâtir sur les matériaux qui sont которые chers тебе дорого строили. et qui t'ont coûté cher. Молитвы, которые ты ночами молишься, кто не видит, никто не видит. Les prières que tu as entamées la nuit quand personne ne voyait. Когда ты постишься, когда никто тебя не видит. Quand tu jeûnes, quand personne ne te voit. Когда ты читаешь слово, никто тебя не просит об этом. Et quand tu lis la parole de Dieu que personne ne te le Когда ты demande. вникаешь, пойми, это дорого стоит. Строй из дорогого материала. Не из пошел там у кого-то нашел, за дворе там находится это сено. Дай мне сено, построю. Tu ne dois pas construire avec les matériaux moins chers. Tu vas dans la cour, tu trouves quelqu'un qui a le mur, tu prends, tu dis donne-moi le mur, je vais bâtir avec. Это твои откровения. Дай мне твои откровения. Я тоже вот, поживу твоими откровениями. Ну что? C'est ta révélation. Donne-moi ta révélation. Moi aussi, je veux vivre avec. Нет. Non. Ты будешь жить Tu vas vivre. праведных, верою своею. Le juste vit par sa foi. Повторяю, своею верою. Sa foi, je répète, le juste vit par sa foi. Собственной, личной, испытанной верой твоей. Sa foi personnelle, sa foi expérimentée, la foi tentée. Амин. Amen. Просто давайте поднимем руку. Мы попросим у Бога, Боже, дай нам мудрость. Élevons juste nos mains, nous allons demander au Seigneur de nous donner la Что мы sagesse. построили Que nous bâtissons, не на камне. pas sur la pierre, Потому что это от нас зависит. Камень уже нам дано. Основание уже есть. Но чтобы мы подумали, из какого материала будем строить на этом камне. parce que la pierre, la fondation nous a été déjà donnée, mais que nous pensions avec vous à quel Аллилуйя, matériau Господь nous allons Иисус, мы utiliser pour благодарим bâtir. и славим имя Твое. Jésus, Спасибо nous Тебе, t'aimons, Господи nous Боже. bénissons ton nom. О, благий Бог, спасибо Тебе. Oh Dieu, merci. Ты призвал нас, Tu nous as Ты appelés, ввел нас в Свое Царство. tu nous as amenés dans ton И, royaume, Господь, Ты желаешь, Господь Бог, чтобы мы шли за Тобою. et tu désires que nous marchions après toi, Чтобы, Боже, мы были твердыми христианами, et que nous soyons des chrétiens qui sont solides, которые, Боже, имеют принципы, qui ont des principes, которые, Боже, могут устоять во время бури, et qui peuvent demeurer quand il y a le torrent, которые строят не на песке, et qui bâtissent pas sur которые, имея основание, Иисус Христос, строят из дорогих камней. et qui ont la fondation qui est Jésus-Christ, qui bâtissent avec les matériaux chers. Благослови, Господи Боже, каждого из нас. Bénis chacun d'entre nous, Seigneur. Благослови свою церковь. Bénis ton église. Благослови нас, как поместную церковь Слова жизни. Bénis-nous comme l'église locale
parole de vie. Narяду с другими церквями, которые ты благословляешь. En même temps que les autres églises que tu bénis. Помоги, Господи, Aide-nous, чтобы Seigneur, как церкви, comme église, как верующие, comme chrétiens, по всем церквям, dans toutes les églises, Боже, мы могли nous puissions строить bâtir на этом камне из драгоценного, дорогого материала. sur cette pierre avec les matériaux qui sont chers. Мы нуждаемся в Тебе. Et nous avons besoin de toi. Дух Святой, мы нуждаемся в Тебе. Esprit Saint, nous avons besoin de toi. И мы жаждем Тебя. Et nous avons soif de toi. Да будет имя Твое прославлено Et que ton nom soit élevé во веки и веки. dans les siècles des siècles. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дорогая церковь, запомни Chère одно. église, Тебя, меня, Toi. нас от неверующих отличает тем, что у нас мы выбрали строить чуть-чуть на камне. Это Иисус Христос. Это хорошо. nous sommes différenciés avec les non-chrétiens parce que nous avons choisi de bâtir sur la fondation qui est Jésus-Christ. Но послушайте, мы, как верующие, уже имеют основание, мы должны теперь думать, из какого материала и как ты строишь. Et nous, comme chrétiens, nous avons déjà la fondation qui est Jésus-Christ. Nous devons maintenant penser Как avec и un я matériau. вас оставляю с названием этой проповеди. Je vous laisse avec le thème de cette prédication. С названием проповеди я вас оставляю. Je vous laisse avec le Можно thème de la название prédication. показать? Пусть каждый смотрит, как строит. Que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit. Каждый смотри, как строит. Que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит каждого из нас, Que le дорогая Seigneur церковь. bénisse chacun d'entre nous. Это время, когда мы можем также принести свое просто пожертвование, благодарение Богу за то, что Он совершает в Всем нашей доброе жизни. утро. Меня зовут Брайан. Bonjour à tout le monde, je m'appelle Brian. Я ваш недалекий друг Je suis votre Ah, ami qui de lointain, qui vit loin. из Америки. De l'Amérique. Я здесь с своей женой. Je suis и ici avec ma двумя conjointe детьми. et nos deux enfants. Даша. это Elle жена s'appelle моя, Dasha. И Кристиан, и Матфей. J'ai Christian, mon fils, et Mathieu est avec moi. И вот, и мы хотели давно приехать в гости. Nous близкую avons désiré семье. depuis longtemps venir en И к visite, вам vous voir. в церкви. à l'église. Нам очень приятно здесь вас увидеть. Je suis très content de vous voir. I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what all I will do is forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? On my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine. Можно только представить, что произойдет, когда я пойду за тобой, Иисус. Можно только представить пред Твоим лицом, стоя, Иисус, что увижу я. Можно только представить, можно только представить. В окружении
можно только представить. Yeah, surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. Yeah, I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine. Помоги мне представить, что произойдет и куда пойду по слову Твоему. Еще одну песню играть. Но Пристань знал, что это первая песня, которую я научил на гитаре. Encore une chanson, c'est la première chanson que j'ai apprise quand j'ai appris à jouer à la guitare. Когда я был студентом Quand j'étais étudiant в университете, à l'université, было служение для испаноговорящих. il y avait le ministère pour les hispaniques. И они искали музыкантов, которые знали, как могли играть на гитаре и которые знали испанский. Ils cherchaient un musicien qui pouvait jouer à la guitare, qui If- connaissait l'espagnol. И в то время я знал примерно 20 слов на испанском En ce moment, je connaissais à peu près 20 mots en espagnol и 3 аккорда. et 3 accords. И я пошел, Et je suis parti servir. потому что хотел. Et parce que je voulais. И пришел на собрание и сказал, что мы играем эту песню, Et quand je suis venu au culte, on a dit que nous allons jouer cette chanson. там 3 аккорда, но только не те 3 аккорда, Il dit которые я 3 знал. accords, mais pas ces 3 accords que moi je connaissais. Но хочу вас ободрить, на самом деле, Je vais vous желание encourager, le désir поведет тебя далеко. va t'amener loin. И неважно. Peu importe. Язык быстро можно выучить, нормально. Oh, tu peux apprendre rapidement la langue, c'est normal. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Прославляй Иисуса, прославляй. Él vive y por siempre reinará. Él vive, vamos a celebrar, vamos a celebrar, vamos a celebrar. Nuestro Jesús resucitó. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He lives.
Nuestro Jesús resucitó. Давай мы все поем вместе. Иисуса прославляй. Прославляй Иисуса, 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 прославляй. Él vive y por siempre reinará. Él vive, vamos a celebrar, vamos a celebrar, vamos a celebrar. Nuestro Jesús resucitó. Аллилуйя. Спасибо. Аллилуйя. Дайте Богу большую славу. Applaudissons pour le Seigneur. Аллилуйя. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.